Твою мать! Вот это да, вот это жопа, Костя, выходи. Выходи, выходи. Что вообще? Оба-на! Вот это он раздолбал. Кто виноват? Вот он. Он как шел-то, так и шел. Ой, мамочка, ой. Моя. Блять! Ну вы чё, орлы, ёбаные? В сборе урок он понял, что этот мир огромный детский дом. Заставь их очутиться в твоей шкуре. Заберись. Ой, блядь! Сука! Блять! Да, папа, ну мы вот едем, он говорит, сначала тебя заберет, а потом... Ой, авария вот на 3-й улице.